Грущу, тоскую, унываю, об ишь планете я мечтаю. Лишь во сне на нем лечу, ручку газа в пол кручу. Завожу его с полтыка, в зеркалах довольно пыка. Лечу в закат на нем по трассе, как Аладдин на зачарованном матрасе. Но вдруг будильник, я проснулся и вновь в реальность окунулся. Во двор неспешно выхожу, иду поникший к гаражу, а там лишь старый Минск пылится и на меня немного злится, что не о нем я в снах мечтаю и от ижа планеты таю. Ты пойми меня, макака, не такая уж ты кака, просто слаб ты для такого груза, выросли у нас со Светкой пузо.